Вера Полоскова. Решишься, знай, душа одноэтажна. И окна до полу, и мебели почти что нет. Терять естественное важно, иначе будет некуда найти. Увидишь, все начнут из ужаса глухого то призывать, то клясть свой будущий уход, и ты умрешь. И ничего плохого, поверь, при этом не произойдет. Природа вообще не копит за квартиры. Ни сплетен, ни людей, ни пауз, ни причин. Носи себя пустым. Ходи, резонируй, записывай, где хорошо звучим. Андрей Гоголев. Аляска. А я говорил, бросай филфак. Поехали на Аляску. Заведем у юрты 12 собак. В полозье врежем коляску. Будем встречать ледяной рассвет консервами из Канады. Будем разглядывать волчий след, одеваясь в овечьи латы. Какая теория прозы? Ты что? А там океаны, горы. Там ветер смешался с водой и мечтой, прорвав скалистые шторы. Большая медведица ловит в воде звездную, жирную рыбу. Там дорога из где-то уходит в нигде, минуя поселок Либо. Я точно тебе говорю, бросай! Ты видишь, сегодня лето. А ты собираешься что-то писать, учишь свои билеты. Время на кофе и туалет, да кошку в комочке меха. А нужен всего-то один билет, чтобы уйти, уехать. Там будут живые Ахматова, Блок в виде цветных водопадов. По выходным там гуляет Бог. Любит до полураспада. Там все, что ты даже не сможешь прочесть, можно потрогать руками. Но вот ты заводишь будильник на 6, говоришь, что завтра экзамен, а я повторяю: поедем со мной к луне цвета спелой клюквы. Хватит глотать, разбавляя слюной, чужие смыслы и буквы. Поедем. Там тихо стучат топоры, бурлит золотая тина. Там валят деревья в реки бобры, отстраивая плотины. Засыпаешь, и книги твои храпят с чистых, беспыльных полок. Засыпаешь. Висит Иисус распят, поскольку тоже филолог. Выхожу от тебя, и российский флаг закрывает собой звезду. Через время я нагружу собак и огни тебе привезу, чтобы было чем жечь А4, А3, и тетрадки, и книжный шкаф. Привезу медведицу, вот, посмотри. Не понравится? Спрячу в рукав. Я оставлю юрту с дубовым столом, Экзюпери пилоту. Но, наверное, ты получишь диплом и устроишься на работу. Что толку? Творил, шевелил, бубнил, боролся с душой и с тушей. Я все говорил, говорил, говорил и требовал: слушай, слушай. А может, не нужно собак и юрт, не нужен рассветный маг? Послушай, что там вообще сдают?
хочу поступить на филфак. Людмила Кирсанова. Мечта о большой любви. А потом мы станем умнее и старше. Купим домик у моря, вокруг песок. И я выброшу к черту мобильник даже, чтобы никто не нашел нас. Просто не смог. Мы, наверное, возьмем себе пса полохмача и накормим его и отмоем, а он будет лаять на волны. Смешной и подачу огроменный, как статный индийский слон. Буду к ночи готовить чуть пряную рыбу, выносить на крыльцо, и мы будем смотреть, как закат уплывает в объятия обрыва, и как волны становятся будто бы медь. Раз в неделю нам будут названивать дети и описывать, сколько под ними вершин. Ими будем гордиться, случайно отметив, как в них торится наш с тобой серпантин. Будем громко смеяться над старыми ранами. Их излечат и волны, собака, и дом. Будем мудрыми, будем пьяными. И однажды счастливейшими умрем. Взяв микрофон и сдерживая смех, я вскрикнул, уподобившись мерзавцу: «А эту женщину любил я меньше всех», и указал на брошенную пальцем. Она стояла посреди толпы. Толпа смеялась, потирая руки. Я видел, как меняются черты ее лица от поглотившей скуки. Я наблюдал спокойный, добрый взгляд. В ее глазах блуждало безразличие. Безумцам, что кусают и шипят, я меньшился от этого величия. Ушла она, под угасавший смех больной толпы, а я стоял и мялся, ведь эту женщину любил я больше всех, но по сей день ей в этом не признался. Борис Пастернак. Недотрога, тихоня в быту, ты теперь вся огонь, вся горенье. Дай запрою твою красоту в темном тельме стихотворенья. Посмотри, как преображена огневой кожурой абажура конура, край стены, край окна, наши тени и наши фигуры. Ты с ногами сидишь на тахте, под себя их поджав по-турецки. Все равно, на свету, в темноте, ты всегда рассуждаешь по-детски. Замечтавшись, ты нижешь на шнур горсть на платье скатившихся бусин. Слишком грустен твой вид, чересчур разговор твой прямой безыскусен. Пошло слово «любовь». Ты права. Я придумаю кличку иную. Для тебя я весь мир, все слова, если хочешь, переименую. Разве хмурый твой вид передаст чувств твоих водоносных залежь? Сердце тайно светящийся пласт. Ну так что же глаза ты печалишь? Евгений Евтушенко. Ты большая в любви. Ты большая в любви. Ты смелая. Я робею на каждом шагу. Я плохого тебе не сделаю, а хорошее вряд ли смогу. Все мне кажется, будто бы по лесу без тропинки ведешь меня ты. Мы в дремучих цветах до пояса. Не пойму я, что за цветы, не годятся все прежние навыки. Я не знаю, что делать и как. Ты устала, ты просишься на руки. Ты уже у меня на руках. Видишь небо какое синее. Слышишь птицы какие в саду. Ну так что же ты, ну, неси меня. А куда я тебя понесу? Сергей Есенин. Мне грустно на тебя смотреть. Мне грустно на тебя смотреть. Какая боль, какая жалость. Знать только его медь нам в сентябре с тобой осталось. Чужие губы разнесли
твое тепло, трепет тела, как будто дождик моросит, с души немного омертвел. Ну что ж, я не боюсь его. Иная радость мне открылась, ведь не осталось ничего, как только желтый тлен и сырость. Ведь и себя я не сберег для тихой жизни, для улыбок. Так мало пройдено дорог, так много сделано ошибок. Смешная жизнь, смешной разлад. Так было и так будет после, как кладбище усеян сад, в берез изглоданные кости. Вот так же отцветем и мы, и отшумим, как гости с сада. Коль нет цветов среди зимы, так и грустить о них не надо. Анна Ахматова, я не любви твоей прошу. Я не любви твоей прошу. Она теперь в надежном месте. Поверь, что я твоей невесте ревнивых писем не пишу. Но мудрые прими советы. Дай ей читать мои стихи. Дай ей хранить мои портреты. Ведь так любезны женихи. А этим дурочкам нужней сознание полной победы, чем дружбы, светлые беседы и память первых нежных дней. Когда же счастье гроши ты проживешь с подругой милой, и для прещения души все сразу станет так постыло. В мою торжественную ночь не приходи, тебя не знаю, и чем могла б тебе помочь. От счастья я не исцеляю,